Бодрого и солнечного утра всем гурманам! Я надеюсь, что у вас у всех хорошее настроение и вы уже готовы творить новые кулинарные шедевры. Моему сегодняшнему блюду особенно обрадуются сладкоежки. В детстве я очень любила желе. Порошковое желе, которое высыпаешь в тарелочку, заливаешь водой, ставишь в холодильник, несомненно, очень вкусное, но совсем не полезное. Поэтому сегодня я вам предлагаю приготовить домашнее, полезное и очень вкусное желе. В сегодняшнем рецепте я буду использовать агар-агар вместо желатина. Этот экстракт водорослей загустит ваш десерт гораздо лучше желатина, но при этом вы будете уверены в его 100% растительном происхождении. Готовить из него можно не только желе, а также пастилу, джем, панакоту, варенье и даже холодец. Но наше сегодняшнее желе мы будем готовить из кефира, которого я взяла примерно пол-литра свежей клубники, ну или замороженной, которую я разморозила, агар-агар и добавим туда немного сахара. Итак, для начала высыпаем клубнику в блендер и будем ее разминать. Клубники у нас здесь примерно 300-400 грамм, но вы можете взять и побольше. Вкладываем и добавим к ней немного сахара, чтобы наше желе было очень сладким. Добавим сахар и теперь будем разминать. Теперь, после того, как мы разбавили нашу клубнику, Добавим к ней кефир. Выльем сюда также агар-агар и взобьемся в блендере еще раз. Возьмем несколько чайных ложек. И теперь все размешаем. Несколько секунд и наше будущее желе готово. Теперь будем разливать его по формам. Я взяла силиконовые формы, наполняем их. Если вы не заготовили на зиму клубнику, вы всегда можете использовать фрукты, которые есть в продаже круглый год, например, яблоки или бананы. Ну а к Новому году вы можете порадовать ваших родных цитрусовым желе. Гораздо лучше, чем торт, согласитесь. Ну а наше клубничное желе мы отправляем в холодильник для полного застывания. Для этого понадобится примерно полчаса. Ну вот, понадобилось всего лишь несколько часов, и наше замечательное желе застыло. Если вы будете готовить такое желе в стеклянных формах, то опустите ее в горячую воду, и тогда вам будет легче выложить ее на тарелку. Покупая детям желейные конфеты, не забывайте, что для их приготовления на фабрике используют желатин. Поэтому, если вы хотите порадовать ваших сладкоежек, не поленитесь и приготовьте такой замечательный и полезный десерт дома. Вкусного и сладкого вам дня!